Так, я это больше не могу видеть. Сейчас будет очищение. Холодильник, прости, я тебя разочаровала. Вот это я купила на ЗОЖ, чтобы с утра йогурт и жизнь наладилась. Срок годности вышел, а жизнь нет. Так, вот это полезные батончики, состав сахар, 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 проехали. Тут у нас баночка с соусом, я его открыла один раз. Он теперь как бывший сидит, страшно выкинуть, вдруг обидится. Так, сосиски. Мне кажется, у них даже есть уже свои паспорта. Они здесь год. Я к ним уже привязалась, как к домашним животным. Ага, зелень. Когда-то это был шпинат. Сейчас ботаника на уровне National Geographic. Кетчуп бессмертный. Я уверена, он видел еще динозавров. Так, все, очищаю. Это уже не разбор холодильника, это ритуал. Это прощание с токсичными продуктами. Первый шаг сделан. Я очистила пространство. Следующий — очистить голову от фразы «но чуть-чуть же можно». Спасибо моему нутрициологу. Я бы без нее этот холодильник просто закрыла и переехала в другой дом. Красота!